Педагоги социального сопровождения семьи делают очень важную и нужную работу. У них мы побывали в гостях. Службу сопровождения семьи курируют две замечательные женщины, которых хорошо знают многие кораблинцы. Это Наталья Николаевна Дубова и Галина Николаевна Кузнецова. Их кабинет больше похож не на рабочее место, а скорее на домашнюю уютную комнату. С Натальей Николаевной мы и поговорили об их службе. В Кораблинском комплексном центре работает отделение для семьи и детей. Называется это отделение ⁇ Психолого-педагогической помощи семье и детям ⁇ В этом отделении существует у нас несколько служб. Служба сопровождения семьи. Этой службы курируем мы с Галиной Николаевной Кузнецовой. Mm -hmm. Служба сопровождения семьи работает непосредственно в помощь семье и детям, оказавшимся в трудной жизненной ситуации. Как мы знаем, ситуации могут быть абсолютно разные. Могут быть малообеспеченность в связи mm -hmm. с каким-то жизненным жизненной неприятностью, может быть трудная жизненная ситуация, сложившаяся в межличностных отношениях в семье. Ну, в общем, разные причины, и люди могут прийти к нам за компетентной, квалифицированной помощью. Мы можем даже э, связаться с психологами э, этого города Рязани, если кому-то нужна психологическая помощь, и можем посодействовать и в этом. Потому что, как мы знаем сейчас, в мировом сообществе психологи востребованы. И эта помощь тоже очень востребована. Еще совсем недавно Наталья Николаевна со своими коллегами работала в крошечном кабинете. Сейчас же все изменилось. Даже работает легче то, что и приятно и легко, это это даже вот не объяснить словами. Там действительно в одном кабинете мы сидели три службы и было порой трудно э, общаться с теми, кто к нам конкретно непосредственно приходил, потому что даже посадить некуда было. С ребятишками приходили, эти маруаши по всему кабинету. Вот, а сейчас у нас все условия созданы, кабинет у нас мне кажется, самый красивый, мы его очень любим. Мы стараемся его и обставить и ну вот, украсить как, как только мы можем. И, и дети, и родители с удовольствием к нам приходят. И все удивляются, и все, ну, ну всем, всем хорошо, а нам особенно, конечно, работать комфортно стало. Может, мы сейчас заговорили о детках, у вас в кабинете очень много различных мягких игрушек. Вот откуда эти игрушки? Расскажите нам об этом. Да. Вот эти игрушки приносят нам родители, ну, в общем, другие семьи, они дарят их, в общем, безвозмездно. А мы затем дарим их деткам, нуждающимся. Мы предлагаем любому ребенку, который приходит к нам, выбирая любую тебе понравившуюся игрушку. И дети всегда, все дети уходят от нас с подарками. Наталья Николаевна, вот есть какая-то статистика? Или примерно вот каждый год одинаковое число семей обращается? Или все-таки вот сейчас вот как-то такое время, что вот еще больше людей прибавилось с проблемами? Нет, нет. Не, не могу сказать, что стало больше. Ну, конечно, наверное, в связи вот с экономической ситуацией, вот именно малообеспеченность ну и когда вот у нас были большие сокращения, родители, значит, это были, оставались без работы, тогда было тоже трудно. Ну и сейчас эта проблема существует, но так, чтобы стало больше, слава богу, нет. Совсем скоро планируется возобновление горячей линии. Когда мы там вот в прежнем здании были, у нас был этот телефон непосредственно с автоответчиком. Значит, мы вот так и говорили, что служба горячая линии работала. Мы ежедневно проверяли, и у нас оставляли сообщения, люди, нуждающиеся в той или иной помощи. У нас высвечивался номер, и мы с ними связывались. Если звонили непосредственно, когда мы были во время работы, мы с ними начинали разговор и общение. Я считаю, что вот телефон горячая линия это необходимо. Обязательно нужно нам в городе, потому что ну, порой, как мы всегда говорим, не с кем поделиться, некому рассказать. Иногда люди вот звонят, знают, что отвечу именно я, а иногда просто наговаривают на автоответчик угу. вот все, что у них наболело. А затем говорят, как хорошо, что я выговорился, мне стало легче. И вот я считаю, это очень это даже хорошо. хорошо да. Наталья Николаевна, ну вот в наше время многие считают, что как бы принять помощь – это само собой разумеющееся. Но забывают порой сказать спасибо. Приходят вот с словами благодарности, что да, вы помогли. Да, да. У нас и журнал такой есть, ведь они, нет, благодарны. Я не могу сказать ни одного слова плохого, что кто-то остался, ну вот такой, невнимательный к, к помощи. Все очень благодарны, потому что мы ну, не знаю, мы очень стараемся помочь. Все, что мы можем, и даже все, что даже не в нашей компетенции, мы стараемся все равно помочь и посодействовать. Чуть ли не за ручку отводим и помогаем какие-то документы собирать. Все-все-все, что нужно, чтобы семья имела и какой-то более дополнительный материальный достаток. Ну и так вот гуманитарную помощь. Ведь нам я всегда вот и раньше, вот сколько раз вы к нам приходили, мы всегда говорили о том, что у нас в нашем отделении э, существует программа, мы по ней работаем. Семья, помоги семье. То есть одна семья приносит вещи в хорошем состоянии, но детки выросли. Или уже просто не хотят, купили новую вещь, а это уже не хотят носить. Они приносят к нам. И идет взаимообмен. Другая семья приходит, померили, говорит, а мне это подошло. И с удовольствием берут, и с огромными словами благодарности все. И нам, и особенно тем, кто это принес. Поэтому мы всегда говорим, если вещи неплохие, не надо выбрасывать в ящик с мусором. Принесите лучше нам, потому что очень много нуждающихся, которые с удовольствием принимают эти вещи и носят, и радуются, и сто раз еще говорят дай бог здоровья тому человеку, кто не выбросил, а мне отдал. Как хорошо мне сейчас тепло в этой шубке, там курточки. А детские вещи вообще идут на расхват. Дети растут. Им каждый год нужно новое. То есть менять и менять одежду по размеру. Ну и конечно же, в этом отделении множество планов на будущее. Мы очень хотим еще в своем кабинете поставить детский столик с детскими стульчиками чтобы родители придя к нам ребятки могли сесть мы хотим mm -hmm. еще это повесить сюда доску купить тоже чтобы ребятки мелом там или еще каким-то карандашки мы могли на ней рисовать то есть детки были заняты вот пока мы общаемся с родителями вот вот это у нас значит это фантазия моя очень mm -hmm. хочу да Затем, что бы мы еще хотели. Ой, мы много хотим. Вы знаете, вот у нас такое вот такое в плане, мы хотим вот это. Дело в том, что дети, ой, семьи с детьми-инвалидами в нашем городе как-то, ну, мягко выражаясь, обделены во внимании. Mm -hmm. И вот мы выходим сейчас с предложением и на директора, и на министерство, чтобы хоть хотя бы мини какое-то отделение дневного пребывания для детей инвалидов. Открыть здесь специально для них комнату релаксации. Вот. Сюда пригласить специалистов, психологов, логопедов, чтобы родители с детьми инвалидами приходили и получали здесь вот именно такую компетентную что помощь необходимо. необходимую, которую не нужно ехать в Рязань, что здесь на месте. Потому что со здоровым ребенком тяжело в электричках, а уж с ребенком инвалидом и подавно. И вот мы бы вот это очень хотели, чтобы нам разрешили вот это вот дневное отделение для таких деток. Пока, правда, у нас нет помещения, но если будет, то, ну, то, можно, то да, мы да. будем ну, просто двумя руками за это и будем стараться обязательно открыть. С Божьей помощью все получится, и пусть так и будет, ведь все эти задумки на благо самого дорогого, что у нас есть, на благо наших детей.